Вишньовська. Встречаем. Вы знаете, что значит слово «жизнь»? А слово это смысл большой имеет. Жить — это значит песни петь, любить. Жизнь — это значит солнце землю греет. И если тучи опустятся над нами, то жизнь не кончилась, она еще идет. Ведь это дождь пройдет сейчас над полями, ведь это ливень сейчас над городом пройдет. Пройдет гроза, и станет все свежее. И легче дышится, а значит, жизнь идет. Сейчас проснутся люди, травы, звери, а это значит, все вокруг живет. Играют дети, бабушки смеются. Родился птенчик, пробежал медведь. Вот эту жизнь, где петухи дерутся. От страшных войн должны мы уберечь.